Всем привет! Меня зовут Валерия, и сегодня речь пойдет о самых часто задаваемых вопросах насчет недвижимости на берегу моря. На самом деле все заинтересованы в Дубае, однако нужно понимать, что в Дубае ценник уже завышен, поэтому если вам интересно приобрести недвижимость на берегу моря с хорошим возвратом капитала, тогда присмотритесь к Абу-Даби. Итак, если вы готовы рассмотреть Абу-Даби для приобретения недвижимости под аренду, я предлагаю рассмотреть два острова, а именно Садиат-Айленд. Это культурный центр Арабских Эмиратов, где сосредоточены 4 музея, в том числе и Лувр. И там, конечно же, есть доступ к самому прекрасному пляжу в стиле Мальдивских островов. Второй вариант – это Яс-Айленд, где сосредоточено самое большое многообразие тематических парков. И как раз об этом острове подробнее мы поговорим сегодня. Итак, если вы решили присмотреться к острову Яс-Айленд в Абу-Даби, тогда я предлагаю обратить ваше внимание на проект под названием Яс Golf Collection. Это такой комплекс жилой, который состоит из нескольких зданий, низкоэтажных зданий, конечно же, с выходом и с доступом к гольф-полям, с выходом на море. Комплекс расположен в самом эпицентре событий. Буквально через пару кварталов расположен гигантский аквапарк Яс Water World. Его площадь равна площади 15 футбольных полей. Здесь впервые в мире построили гидромагнитную водную горку, которая имитирует эффект торнадо. Уверена, вас покорит крытый тематический парк Ferrari World Abu-Dhabi. Это более 20 видов головокружительных гоночных аттракционов и самые скоростные в мире американские горки. Также рядом первый в мире тематический парк Warner Brothers. А всего в 3 километрах от жилого комплекса располагается тематический парк SeaWorld с самой большой популяцией млекопитающих. Если вы фанат экстрима, отправляйтесь в Climb. В этом центре активного отдыха под одной крышей находится крупнейшая в мире барокамера для прыжков с парашютом и самый высокий в мире крытый скалодром. Рядом с вами будет Etihad Area, где проводятся масштабные концерты мировых звезд. И напоследок, на острове Яс находится крупнейший в Абу-Даби и второй по величине в ОАЭ торговый комплекс Яс Молл. Конечно же, выгодно. Почему? Потому что он все-таки находится на острове, это ограниченное пространство, на котором всего 2 жилых комплекса. Оба они полностью распроданы, соответственно, у нас сейчас стоит выбор приобрести в новом жилом комплексе Яс Golf Collection абсолютно оборудованную квартиру и с мебелью. Также нужно понимать, что это опять же остров, поэтому осталось совсем мало места для новых застроек. Соответственно, спрос значительно превышает предложение. Конечно же, сможете, опять же, потому что спрос превышает предложение. Именно потому, что кроме тематических парков, которые находятся рядом с этим жилым комплексом, также рядышком расположен Creative Hub. Это огромный такой центр, где работают талантливые айтишники и люди, которые имеют отношение к медиа-пространству. Также там расположен медиа-центр. Соответственно, это люди, которые могут себе позволить и хотят жить на острове Яс-Айленд. И, соответственно, они все выбирают жить в аренду, потому что приезжают работать по контракту. Компании, как правило, снимают эти квартиры для своих работников. Конечно же, сейчас на данном этапе очень выгодно приобретать квартиру в этом проекте, так как начальная цена, например, на студию составляет $222 300 на данном этапе. Во-первых, нужно понимать, что тут очень удобный план оплат. План оплат 60/40. Это означает, что вы платите 60% до завершения строительства, до 2025 года. По завершению вы оплачиваете остальные 40%.
Для начала для брони вы должны оплатить всего 10%, а также налог. Кстати, налог в Абу-Даби намного меньше, чем в Дубае, ровно в 2 раза. Всего 2% от стоимости. Вы оплачиваете 10% плюс налог, потом следуйте по плану оплат 60/40. Просто, что я буду рядом на каждом из этапов и помогу вам выбрать идеальный проект. Готовы обсудить подробности?